Сейчас мы направляемся к речке Тетерев, которая находится на окраине города. Красивая горочка. Я хотела тут просто посидеть. Это дуфрица, лекарственное растение. Мы сейчас находимся близко к лесу. Это. Чай из нее вкусный получается. А еще на ней пчел много. Вот. Потому что это медонос, и пчелы любят себе собирать мед. Памятник. Сейчас я вот тут посижу, и человечка его снимет полностью. Сзади Пристанище для велосипедов. В принципе, мы уже пришли. Входом на речку нас встречают вот такие вот птички. Эти птички нарисованы на стене. Очень красиво. Очень много лавочек. И много очень красивых и старых деревьев. И вообще этот парк очень красивый. Сейчас мы пройдемся, посмотрим, может есть какие-то аттракционы или еще что-нибудь, а потом пойдем на речку. Может и наоборот. Что сюда не могут ехать машины и могут гулять взрослые и дети. Вот тут интересное и красивое дерево, на котором я присел поотдыхать. Попробуем спуститься к речке. А вот тут вот гномик. Вот. Беседки. Потому что рядом находится кафе, в котором можно заказать еду и покушать рядом с речкой. Тут я и сижу в этой беседке, тут очень уютно. А еще тут очень красивый вид на речку. Тут очень красивый фонтан, в котором плавают удочки, только не настоящие, а украшены он камушками. Рабочки, я могу отдохнуть. Виноград не настоящий, но очень симпатичный. Этим виноградиком украшена беседочка. Рыбку ловят. Катамараны и лодки. Это люди могут взять в аренду и покататься по самой речке. Площадка для деток. Тут такой вот площадка, вот такая вот, где можно полазить. Ее тут много, поэтому всю мы не сможем показать. Теперь сами сооружения. Где можно полазить. Их тут очень много. Надо очень долго идти, чтобы увидеть все. Вот. С головой ничего не произошло, когда вы лазите по вот этому. Выдаются вот такие вот каски. Вот. Такой вот тут
диванчик. Можно купить сладкую вату, кукурузу, мороженое, все обосрение. Планки, на которых можно отдохнуть или полежать после купания. Да, мне тут очень было интересно посидеть. Вот там вот подушки, на которых тоже можно отдохнуть. А вот тут я. Тут вот такая вот скульптурка. Центр развлекательный для маленьких деток. Там чуть-чуть дальше тирки надо стрелять. Вот тут вот такая вот цепочка. А еще рядом стоит вот такая вот солнечная батарея. А еще вот такой вот надувной аттракцион. Доску для серфинга. Да, вот так вот интересно. Можно покататься. Да, очень красивых, между прочим. А вот тут чуть-чуть дальше такие велики. Вот. Аленушка и братец Иванушка. Скульптурка по украинской сказочке Котигорошка. Такая приличная скульптурка. А вот там мы сзади возле дерева лавочки, на которых можно посидеть. Сивка, бурка. Рядом лавочка тоже. Можно посидеть и посмотреть на этот памятник. Тоже такой приличненький. А это купаются люди. Уж, какое растение, такое же пушистое, интересное.